Но Это мы же mm -hmm. говорим на таком уровне, вот типа школы там приходят военные, а есть же вот этот еще уровень государственный, там где они слышат, что про ЦОЯ, про пипу и ЦОЯ, какая пить. Ну, Кто-то должен как-то это в том числе поезд. А почему вы есть... не обращаете на это внимание? Ну, как это не обращать ну, внимание? Типа... Да, министр культуры должен говорить об этом. Выходить и говорить, не трогайте ЦОЯ, это символ перемен. Mm -hmm. Вот есть российские исполнители, вот, вот они конкретные, вот они сейчас в России выступают, это когда вы это слушаете, вы там оплачиваете это. В чем здесь сой, который помер бог знает тогда? То есть это кто-то должен приходить и говорить, там, ну, не, не, не говорить, не происходит детям. Это на уровне государства должна быть политика. Uh -huh. Они, они это позволяют происходить в этой хрени. Okay, okay. должно быть объяснение, да, то есть, что не сжигание книг, не уничтожение книг. Например, ну, да? почему автора «Будиночек Марии сжигают детячую книжку украинскую мову, а книжки автора Ницой, которая ненависть распространяет и неуважение к погибшим военным, почему-то не трогают. Uh -huh. Ну, это же аморально. Это морально чистое видео. Это должно было бы делать государство. например, я считаю, что одним из месседжей важно было бы сказать следующее, например, что русская классическая литература 19 века не имеет никакого отношения к тому, что происходит в Российской, в Российской Федерации, потому что русская классическая литература Российской империи был Советский Союз, а То после есть. этого Российская, Российская Федерация. Так это не связано между собой вещи. Это Российская Федерация паразитирует на этом. Ну да, для, как бы, Я бы это... посмотри, поставил логика пропаганды тоже. Разделяй. Uh -huh. Не позволяй соединяться, не позволяй накапливать. Разделяй. Это другое. Там еще и наши участвовали в этом. А эти ничего не создали. Российская да. Федерация ничего не создала. Да. Они имеют никакого отношения к этой культуре. А у нас идиоты позволяют им Российской Федерации соединять и еще и берут и говорят. Да, действительно, это вот это их. Запретите. Запретите. В смысле, что вы запретите, если uh -huh. во всем мире это читают, слушают и так далее. Ну, как? ну дураки. Uh -huh. Потому что логика пропаганды разделяй, покажи, это не их, это другое, uh -huh. это чужое. Эти наследники Советского Союза, которые уничтожил эту культуру. Uh -huh. Вот тебе простая логика.